Добрый день, друзья! Рад снова приветствовать вас на своем канале. Сегодняшнее видео посвящено изготовлению изделия из натуральной кожи, делая его для своей родственницы. Она попросила что-то вроде обложки, чтобы можно было вложить документ так, чтобы было видно фотографию. Видео будет небольшим, но интересным. В нем я впервые использую новый для себя материал, это прозрачный пластик для окошка. Было любопытно посмотреть, как он будет сочетаться с кожей. Также вы часто просите меня комментировать процесс, чтобы лучше понимать, что происходит на экране и каким инструментом я пользуюсь. Поэтому в этом видео я буду периодически делать голосовые пояснения. Сейчас я отрезаю пластиковое окошко. В принципе, режется оно так же, как и кожа. Ничего сложного в этом нету. Ну, примерно вот в этом месте оно и будет находиться. Залог качественной работы – это острый, хорошо наточенный инструмент. Тогда срез получается чистый, да и работать им приятнее. Инструмент должен быть не только острым, но и удобным в руке. Для обработки краев я использую средство Таканола. Также у меня есть аналог от японского производителя Oka Factory, средство под названием Тока. По свойствам они похожи, но Тока чуть дешевле и немножко более жидкий. А так, в принципе, большой разницы нет. Сейчас на экране вы видите, как я приклеиваю пластиковое окошко к кожаной основе. Для склеивания использую контактный клей типа Момент. Поскольку у нас два разных материала, кожа и пластик, клей на водной основе здесь не подойдет. Контактный клей как раз то, что нужно в этой ситуации. Во многих моих видео вы, наверное, замечали два красных алюминиевых уголка. Этот прием я посмотрел у одного американского мастера. Очень удобно использовать их для выравнивания деталей и по углу, и по плоскости. Как сейчас видно на экране, они помогают соединить элементы ровно, что потом облегчает обработку краев. После переворачивания изделия я заметил следы клея и разметки. Для их удаления я использую каучуковый ластик. Отличная вещь. Убирает все начисто, оказалось, он просто незаменим в кожевенном деле. Выкройку я делал сам. Кстати, как их делать, у меня есть видео на канале, предыдущее видео. И в последнее время я оставляю небольшой припуск по краям деталей. Это удобно. После склейки их можно подрезать, и край получается ровным и чистым.
Отверстие для шва я делаю пробойником ромбовидной формы от фирмы Вута с шагом 4 мм. Разметку для пробоев сейчас почти не делаю на выкройках. Стараюсь распределить отверстия прямо по месту на глаз. В целом получается нормально, ну конечно, если не лениться и разметить заранее выкройки, на выкройке, то результат будет намного лучше. Для прошивки использую нитку Vimeo, толщина 0,6 мм. Цвет, если не ошибаюсь, называется Техас Orange. Как я уже говорил ранее в своих видео, прежде чем нанести логотип, я обязательно пробую его на обрезке маленьком кожи. Если результат меня устраивает, тогда переношу шаблон на изделие. Нагрев шаблона делаю обычно строительным феном. Кожа, которую я использовал для изготовления этого изделия, имеет финальное покрытие. И, в общем-то, покрывать ее больше не нужно. Но для того, чтобы как бы более финально обработать изделие, я использую специальный бальзам для кожи. Даже не важно, какого он производителя, главное получить результат. Он помогает убрать следы пальцев, придает изделию аккуратный товарный вид. Ну вот и все, друзья. Видео подошло к концу. Надеюсь, оно оказалось полезным, особенно для тех, кто только начинает заниматься кожевенным делом. Я буду очень рад, если вы отреагируете, поставите лайк или дизлайк, напишите комментарий. Это меня мотивирует делать новые видео. Спасибо, что вы были со мной. Всего вам доброго, удачи, берегите себя и до новых встреч.